Доброе утро, Якутия! Начинаем новую рабочую неделю. С вами Вероника Тамтосова. Что у нас сегодня? Ну, как всегда, конечно, взбодримся, особенно последними новостями. Что же вы могли пропустить? Ну, не только пока спали, но и вообще пока занимались выходные и своими делами. Итак, делимся интересными новостями. Открытие школы культурных проектов в Крыму. В арт-кластере Таврида стартовала школа культурно-просветительских проектов. Программа объединяет молодых режиссеров, художников и историков для создания фильмов, выставок о культурном наследии Крыма. Ну, очень интересно, мне кажется, будет посмотреть их проекты. Рост российского фондового рынка. Индекс Мосбиржи преодолел отметку в 2900 пунктов, а РТС вырос до 1154,84 пунктов. Связано это с укреплением доверия инвесторов после саммита. Надеюсь, что дальше так и будет. И очень интересный факт. Рост зарубежных поездок россиян за первое полугодие 2025 года. Число выездов за границу выросло на 7,8%. Это практически на 13 миллионов поездок. Граждане активно путешествуют в деловых и туристических целях. В 2025 году россияне могут вернуть больше средств при покупке жилья, строительстве или оплате ипотечных процентов. Изменения в налоговом кодексе делают процесс доступнее. Вот те факты, которые вы могли пропустить, занимаясь выходные своими делами, но мы с удовольствием вам их напоминаем. Ну а прямо сейчас давайте готовиться к новому рабочему дню. И что важно, конечно, подобрать удачный образ в соответствии с прогнозом погоды. Итак, в центральных районах сегодня 13-21 выше 0, в заречной группе 11-18 со знаком плюс. В южных плюс 11, плюс 19, в Вилюйской группе 13-23 выше 0. В Нижнеленских плюс 15, плюс 22, в западных плюс 11-23. В Колымо-Индигирской группе Улусов 6-15 со знаком плюс. В Янских плюс 8, плюс 18. На северо-западе 9-25 выше 0. Вот такая вот у нас замечательная погода. Ну, достаточно тепло, надо сказать. Ну, немножко надо с утра одеваться по погоде. Температура в столице в 6 часов плюс 10 градусов. Атмосферное давление 745 миллиметров ртутного столба. Ветер северо-западный до 1 метра в секунду. Сегодня днем пасмурно, без осадков. Ветер также северо-западный от 1 до 3 метров в секунду. Температура в столице днем плюс 18, плюс 16 градусов. Ну, уже не летом, но еще довольно-таки приятная погода. Утром, по крайней мере, светило солнышко. Ну а прямо сейчас, если вас солнышко еще не разбудило, не порадовало своим солнцем и светом, лучами, да, напоминаю, что все-таки за окном не осень, а август, давайте сделаем несколько упражнений, которые точно нас бодрят. Доброе утро, меня зовут Баяна Дагдай, я руководитель студии Арылды. Сегодня мы будем делать дыхательную гимнастику, которая снимает зажимы и блоки. Итак, начинаем дыхательную гимнастику. Проводит у нас Лена Евсеева, педагог нашей студии. Начинаем обязательно с дыхательной гимнастики. И первое дыхание у нас брюшное дыхание. Носом берем вдох в живот и потом плавно выдыхаем. Вот. Дышим глубоко. Расслабляемся. И очень хорошо снимает, когда мы закрываем глаза. При вдохе плечо не поднимается у нас. И переходим на второе дыхание. У нас второе дыхание перерывистое. Тоже дышим животом, брюшное дыхание. Вдох и фиксируем, да? Вдох и выдох фиксируем. Хорошо. И переходим на третье дыхание. Здесь один глубокий вдох и 3 выдоха. При выдохе прокачиваем живот.
И переходим на 4-е дыхание. 2 вдоха и 2 выдоха. Тоже дышим животом. И вот так начинаем мы каждое утро наш день. Но я сделала несколько тоже упражнений, посмотрела, очень интересно. Мне кажется, дыхательная гимнастика, она полезна не только для пробуждения, но и вообще для профилактики некоторых заболеваний, ну а также для настройки на то, чтобы, не знаю, прочитать текст, на распевку. Вдруг вам это с утра необходимо. Поэтому делайте обязательно упражнения вместе с нами, они у нас самые интересные. Ну а прямо сейчас спешим поделиться и последними новостями. Доброе утро, коллеги. Далее блок новостей. С 1 сентября вступают в силу новые критерии для изъятия бесхозных земельных участков, предупредил зампред Комитета Госдумы по строительству и ЖКХ Сергей Колунов. Например, причиной для изъятия послужит отсутствие возведенного и зарегистрированного, что немаловажно, объекта в установленные сроки. 5 лет для земель под строительство, 7 лет под ИЖС, сказал он. Другие основания для изъятия – захламление более половины территории отходами или мусором и неустранение проблемы в течение года со дня выявления, ненадлежащее содержание построек и отсутствие окон. Совокупная задолженность россиян по ипотечным жилищным кредитам по состоянию на 1 июля превысила 22 триллиона рублей, сообщили в обзоре рынка ипотечного жилищного кредитования ЦБ России. По информации регулятора, в июне в стране сохранялись невысокие темпы прироста ипотечного портфеля. Так, например, задолженность по ИЖК с учетом приобретенных кредитными организациями прав требований по кредитам к началу второго месяца лета составила 20,4 триллиона рублей, увеличившись всего лишь на 0,3%. Мошенники придумали новую схему обмана россиян по телефону. Кибераферисты начали звонить россиянам, представляясь сотрудниками якобы колл-центра их сотового оператора для вынесения номера телефона из списка так называемых серых сим-карт. Далее мошенник якобы для закрепления номера за жертвой просит ее назвать код из СМС. Имея код, мошенник получает доступ в личный кабинет, где хранятся персональные данные. Сеть беспилотной доставки «Воздушная переправа» расширят в Якутии. Количество маршрутов планируют довести до 20. Об этом заявил заместитель председателя правительства региона Анатолий Семенов. Сейчас запущены первые рейсы. Стоимость отправки посылки 200 рублей. По словам Семенова, хотя проект пока убыточен, до осени планируется запустить еще 6 направлений. Ведутся согласования маршрутов и строительство небольших дронопортов. Напомню, пилотная доставка между Якутском и поселком Нижний Бестях в беспилотном режиме начала работу в июле. Дроны перевозят грузы до 10 килограмм за 15 минут. Заказы принимаются при этом через местный маркетплейс. В отдаленных сенокосных угодьях Амгинского, Хангаласского и Горного районов Якутии работает 87 мобильных бригад, чтобы помочь восполнить дефицит сена, особенно в улусах, пострадавших от паводков. На данный момент в республике скошено уже 205 гектаров и заготовлено около 212 тонн грубых кормов. Кроме того, заложено 4734 тонны силоса и 810 тонн сенажа, что составляет 49% от сезонного плана. В кормозаготовительной компании задействовано более 9 тысяч звеньев и 24 тысячи человек. Особое внимание уделяют работе мобильных бригад, играющих важную роль в обеспечении кормами животноводством. Прогнозируем 91% на местах, да, заготавливают. Чтобы восполнить этот дефицит, мобильные бригады сейчас начали работать по всей республике. На данный момент заявлено от 15 районов на заготовку сена на отдаленных участках. Практически 40 тысяч тонн будет, потому что мы сейчас еще ожидаем заявки от Аймеканского и Момского улусов. На данный момент в 5 муниципалитетах 87 мобильными бригадами заготовлено 6700 тонн сена. Хорошие показатели по Хангаласскому району, где заготовлено 3800 тонн, и по Амгинскому, где заготовлено 1900 тонн.
Минздрав предложил разработать комплексные требования к качеству и эффективности биологически активных добавок. Данная мера позволит улучшить качество продукции и снизить риск негативных последствий для здоровья россиян. На основе проектируемых критериев сформируют перечень БАДов, которые будут назначать лечащие врачи. Новые правила могут вступить в силу уже с 1 марта следующего года. Нововведением также предусмотрена строгая система оценки качества продукции. Речь, в частности, идет о соответствии компонентов международным стандартам безопасности и регулярном контроле качества первых 3 партий для новых продуктов. Ну, продолжаем обсуждать серьезные темы. Сегодня мы затронем весьма важную и актуальную тему. Кто освобожден от уплаты государственных пошлин при регистрации прав на объекты недвижимого имущества? Как мы знаем, с начала этого года повысились размеры государственных пошлин при регистрации прав в том числе. При этом налоговым кодексом определен круг лиц, которые освобождены от уплаты указанных государственных пошлин. О них нам сегодня расскажет аналитик отдела внедрения и сопровождения услуг Центра «Мои документы» Моника Цыпандина. Моника, доброе утро. Доброе утро. Расскажите вообще о регистрации прав. Какие сделки регистрируются? Сделки регистрируются в отношении физических и юридических лиц. Сделки может быть при регистрации прав собственности, общедолевой собственности, общесовместной собственности, если это имущество супругов. Объекты недвижимости — это в целом квартиры, земельные участки разных категорий, может быть, видов разрешенного использования множества, да, это индивидуальное жилищное строительство, сельхозугодия, тоже регистрируется право. Также это нежилые помещения, гаражи, гаражные боксы, также может быть машиноместа, тоже регистрируются. И все это входит в комплекс регистрации права. Госпошлина при регистрации прав – это что? То есть мы обязаны заплатить государству за то, чтобы они зафиксировали факт перехода, да? Все верно, да. Вообще начисление госпошлин регламентируется налоговым кодексом Российской Федерации. Так, согласно кодексу, в целом госпошлина – это платежи, начисляемые государством за совершение тех или иных юридически значимых действий. В том числе, как вы уже сказали, это учетно-регистрационные действия в отношении объектов недвижимости. Ну, то есть внесение изменений тоже облагается госпошлиной? Нет, внесение изменений не облагается госпошлиной. То есть не все учетно-регистрационные действия, они подпадают под оплату госпошлин, да, не оплачиваем при погашении ипотеки, например, при внесении изменений в единый государственный реестр недвижимости, также при исправлении технических ошибок, может быть, при регистрации прав на ранее учтенные объекты недвижимости, да, то есть когда давно, в 90-х уже мы зарегистрировали, а Росреестр, орган, который регистрирует права, он только в 2000-х появился, да, и в отношении таких объектов недвижимости тоже не облагается госпошлиной. Ну, а кто освобожден от уплаты госпошлины? Какая категория граждан? Да, также по налоговому кодексу определен круг лиц, которые не оплачивают государственную пошлину. В первую очередь это, конечно же, ветераны Великой Отечественной войны, инвалиды Великой Отечественной войны, бывшие военнопленные и узники фашистских концлагерей. Также не уплачивают госпошлину лица, которые встали на учет на улучшение жилищных условий. То есть те лица, которые малоимущими признаны в соответствии с Жилищным кодексом Российской Федерации. А какие документы в каждой категории необходимо предоставить? Да, это прежде всего удостоверение. Да, удостоверение ветерана Великой Отечественной войны. А те лица, которые встали на учет на улучшение жилищных условий, предоставляют справку от администрации. То есть где они встали на учет, предоставляют справку соответствующую, выданную администрацией. А регистрация у нас происходит только по местонахождению имущества? Нет, это называется принцип экстерриториальности, то есть не надо ехать в тот регион, где вы регистрируете объект недвижимости. Да? То есть спокойно можно в Якутске, находясь, зарегистрировать объект недвижимости в Москве, в Краснодарском крае, где угодно, по всей России. То есть выезжать уже не нужно? Да, выезжать не нужно, достаточно удобно. И прошу отметить то, что сроки регистрации такие же остаются. То есть вне зависимости от города Якутска, либо от Москвы сроки те же самые. И госпошлина, соответственно, одинаковая. Можно ли уплатить госпошлину посредством госуслуг, например? Верно, можно оплатить посредством госуслуг,
так как там привязано соответствующий сервис, да, с реквизитами, но в нашем центре, в центре «Мои документы», очень удобно внедрена система также постплатежей, да, то есть, грубо говоря, как в магазине, карточкой, кто-то может телефон приложить, да, оплачивает госпошлину. Раньше такого не было, и сейчас это очень удобно. Да. Да, действительно. И как можно записаться на регистрацию права и вообще в центр «Мои документы», если вот понадобится консультация, какая-то регистрация, может быть, какое-то внесение данных? Можно записаться в наш центр через наш сайт, через определенный сервис, да, также по телефону, через региональный центр телефонного обслуживания по номеру 8 800 100 22 16. И также про внесение изменений тоже бы хотелось отметить. Вот в налоговом кодексе по госпошлинам, да, с 31 июля этого года госпошлина не оплачивают участники специальной военной операции. Также при предоставлении соответствующего справки либо удостоверения, да, ветерана специальной военной операции. И данный круг лиц освобожден от уплаты госпошлин практически по всем регистрационно-учетным действиям. А члены семьи? Члены семьи не входят. Да, то есть только сами участники СВО. И, как я уже сказала, это практически по всем, но есть исключения. Соответственно, если лицо действует по доверенности от участника специальной военной операции, от его имени, он тоже освобождается, потому что это, в принципе, от его имени. Да, все верно. Напоминаем гражданам. Да, при предоставлении доверенности соответствующие справки получается. Как будто бы все самое важное и интересное обсудили. Есть ли какие-то еще изменения, помимо того, что госпошлины возросли, и вот появился еще одна категория граждан? В целом, вот с этого года, да, достаточно много изменений. Как вы уже сказали, с января этого года было повышение госпошлин. Если так по-простому говорить, в целом в 2 раза. Если раньше на земельные участки госпошлина была 350 рублей, сейчас это стало 700 рублей. При покупке квартиры, например, госпошлина была 2000, сейчас стало 4000 рублей. И также появился новый вид госпошлин, это госпошлина за кадастровый учет недвижимости, то есть за присвоение кадастрового номера на объект недвижимости. То есть теперь это тоже облагается? Тоже облагается госпошлиной, да. В целом для физических лиц за кадастровый учет госпошлина от 1000 до 2000, для юрлиц это от 2000 до 22 тысяч, да, госпошлина будет. В составе документов ничего не изменилось? Нет, ничего не изменилось. Спасибо большое, Моника. Вся информация очень доступна. Напоминаем, уважаемые телезрители, что вы всегда можете обратиться в центр «Мои документы», получить консультацию, позвонить по колл-центру. Вас также вам предоставят список документов, и вся необходимая информация, если что, есть на сайте, как и бот, в котором можно предварительно записаться. Приходите еще с интересными новостями, и упрощайте жизнь нашим телезрителям, чтобы они знали, как уже все это делать. А мы спешим поделиться с вами последними новостями из других регионов. И прямо сейчас отправимся на Сахалин, где узнаем подробнее, как проходит решение проблемы утилизации, но водного транспорта. Проблема брошенных затонувших судов и их утилизации затрагивает интересы государства в вопросах обеспечения безопасности судоходства и защиты окружающей среды. Поэтому это очень важно. Сахалинская глубина постепенно раскрывает свои тайны. В акватории бухты Лососей покоится 11 затонувших кораблей и шхун, и даже одна подводная лодка. Многим из этих морских реликвий уже более полувека. Ветеранам морского флота предстоит отправиться в свой последний путь, теперь на сушу. Корабли эти в основном были затоплены в 90-е годы, тогда, когда разрушалась вся эта система утилизации, а корабли старели. Утилизер не утилизировал их просто растаскивали и топили. Просто здесь бросали. С тех пор они здесь и лежат. Очистку морского дна ведут в рамках федерального проекта «Генеральная уборка». Первыми работу начинают водолазы. Они обследуют местность, подключают к процессу и дроны. Так составляют подробную карту дна и расположение объектов под водой. Погода сильно влияет на процесс, но больше всего специалистов беспокоит так называемый свал глубин. Судно нужно вытащить на литораль, зону, которая в полный отлив становится сухой. И благодаря такой природной площадке специалисты могут начинать распил судна.
На помощь рабочим приходит специальный механизм, называется полиспас. Он состоит из двух составных частей, специальных тросов и цепей. Натяжение между всеми составными конструкциями создает экскаватор. Если экскаватор даст вес натяжения на один трос, то общий вес составит 10 тонн, а общий вес всей конструкции будет составлять 160 тонн, что и поможет вытянуть затонувший корабль из моря. В прошлом году специалисты утилизировали в бухте Лососей в Корсакове сейнер-траулер, а за 2 года, с 2022 по 2024, сахалинские акватории освободили от 72 затонувших кораблей. На каждом объекте работают 5-6 специалистов. После подъема груза его распиливают и отправляют на переработку в компании, где старому металлолому дают новую жизнь. Сейчас работы проходят в Александрово-Сахалинском, Холмском и Корсаковском районах. Здесь затоплено у нас 11 судов. Планируем в этом году большую часть сделать, 6-7, а остальное уже на второй год. Ну, это как по факту уже пойдет. Наибольшее скопление затонувших судов находится в Северокурильском районе, сразу 28. У берегов Корсаковского района покоится 31 судно. Федеральный проект «Генеральная уборка» с 2025 года вошел в состав национального проекта «Экологическое благополучие». На этом фоне губернатором Сахалинской области Валерием Игоревичем Лимаренко данное мероприятие держится на особом контроле, потому что до 30 года нам необходимо будет удалить 24 объекта затонувшего имущества. В этом году генеральная уборка также проводится в Холмском и Александрово-Сахалинском районах. На Парамушире работы, запланированные в текущем году, уже выполнены. Всем еще раз доброго утра, хорошего настроения. Итак, вы еще не знаете, чем сегодня будет хороший день? Сегодня понедельник, немножко трудно строить планы, но тогда мы с радостью сообщим, чем этот день знаменателен в истории и какие удивительные люди родились именно сегодня. На календаре 18 августа сегодня отмечают День географа в России. По народному календарю Евстигней – житник. На Руси на Евстигнея было принято заклинать жнивы, чтобы на них не поселилась нечистая сила. Для этого рано утром выходили в поле с конопляным маслом и произносили: «Мать сыра земля, уйми всякую гадину, нечистую от приворота, оборота и лихого дела». После этого на почву выливали немного масла. Так повторялось 4 раза, каждый раз поворачиваясь в направлении одной из сторон света и прося землю защитить то от ветров, то от метелей, то от морозов. В конце обряда на поле бросали всю склянку с маслом. По дню Евстигнея также судили о том, каким будет декабрь. Пытались предсказать погоду и на ближайшее будущее. На закате солнца выходили в поле и кричали во всю глотку. Если эхо слышалось далеко, это предвещало солнечный день. Если близко, ждали дождя. Этот день в истории. В 1572 году в Париже состоялась свадьба французской принцессы Маргариты Валуа и Генриха короля Наварского. В 1782 году в Санкт-Петербурге торжественно открыт памятник Петру I – «Медный всадник». В 1845 году основано Русское географическое общество. В 1958 году Владимир Набоков опубликовал в США свой знаменитый роман «Лолита». В 1966 году произведено фотографирование лунной поверхности и передача на Землю этих снимков. В этот день родились Брук Тейлор, английский математик, Антонио Сальери, итальянский и австрийский композитор, дирижер и педагог, Лидия Литвяк, советский летчик-истребитель, герой Советского Союза, Ливию Либреску, румынский, израильский и американский математик, профессор, Владимир Мигуля, советский композитор, пианист, вокалист, Кароль Буке, французская актриса. Именины отмечают Викентий, Дарья, Евдокия, Ефим, Иван, Кристина, Максимилиан, Мария, Нонна. А что же еще хочется сделать в начале недели? Например, наверное, хочется в понедельник строить новые планы, ставить продуктивные задачи и, конечно, стать на шаг ближе к заветной мечте. А вот как же накопить на мечту и сделать ее реальностью? В нашем материале мы поделимся простыми, но эффективными советами, которые помогут вам грамотно распределить свои финансы и создать стабильный план накоплений и приблизиться к заветной цели еще на шаг-два, а может быть и вплотную. Чтобы деньги не утекали как вода сквозь пальцы, важно определиться с финансовыми целями и постоянно держать его в голове. Пусть это будет интересное путешествие в отпуске, новая машина через пару лет или новая квартира через 10. Сформируйте резервный фонд.
и обязательно откладывайте туда часть зарплаты. Сумма может варьироваться от 10 до 20% общего дохода. Начните с комфортной для себя и постепенно ее увеличивайте. Составьте план ежемесячных и ежегодных трат. Так вы поймете, сколько денег обычно тратится на каждого члена семьи и на чем можно сэкономить. Чтобы контроль расходов и доходов превратился в занятное времяпрепровождение, а не рутину, можно установить на телефон и компьютер приложение, в котором будете фиксировать свои траты и доходы. Внимательно читайте ценники, трезво оценивайте маркетинговые акции. Покупайте только то, что действительно нужно. Внимательно читайте все документы, которые будете подписывать. Сэкономив 20 минут на изучение условий договора, вы потратите в дальнейшем гораздо больше времени и денег на то, чтобы уладить неприятные последствия. К примеру, ваши деньги могут оказаться не на депозите в банке, а у страховой компании или у доверительного управляющего, который не гарантирует вам ни сохранения накоплений, ни получения дохода. Начните получать пассивный доход. Самый простой вариант – вклад в банке. Но если у вас уже есть финансовая подушка безопасности на черный день, то можно попробовать вложить часть сбережений, но не более 30%, во что-то более выгодное. Допустим, в паевой инвестиционный фонд. Это неплохой вариант для начала. Вам не придется становиться экспертом по инвестированию. Вашими деньгами будут управлять профессионалы. Обращаясь за услугами финансовой организации, проверяйте информацию о них на сайте Банка России в разделе «Проверить участника финансового рынка». Никому не доверяйте на слово, научитесь проверять факты. Это поможет вам обезопасить себя от мошенников. Много других полезных советов есть также на информационно-просветительском ресурсе Банка России Финкульт.Инфо. Но вот если ваша мечта – это собственное жилье, ипотека – популярный путь, но подписанием долгожданного договора предшествует сбор целой горы документов. Ошибка в одной справке или отсутствие нужной бумаги могут стать фатальными для одобрения кредита и сорвать ваши планы. Как собрать пакет правильно с первого раза? Разберемся с экспертом. В данном случае нашим экспертом выступает юрист, поэтому мы точно узнаем все тонкости заключения договора ипотеки. Доброе утро, Якутия! За последние годы одним из самых востребованных продуктов банка является ипотечный кредит. Оно и понятно, каждый хочет иметь собственное жилье, свой уютный уголок. Сегодня поговорим о том, какие документы могут понадобиться для подачи заявки на выдачу ипотечного кредита. Прежде всего, необходимо узнать, какую сумму кредита вам готовы одобрить. Советую подавать заявку сразу в несколько банков, ведь в разных банках процентные ставки и условия ипотечных программ могут существенно отличаться. В первую очередь направляйте заявку на кредит в тот банк, в котором вы получаете заработную плату, либо уже оформляли и выплатили потребительский кредит. И таким образом уже зарекомендовали себя как платежеспособный клиент. На момент подачи заявки заемщику должно быть не менее 18 лет. Он должен иметь постоянный доход, работать на последнем месте не менее 3 месяцев, иметь хорошую кредитную историю. Из документов могут понадобиться паспорт, СНИЛС, копия трудовой книжки, справки 2 НДФЛ с последнего места работы. Отдельным категориям заемщика могут понадобиться свидетельство о браке, брачный договор, свидетельство о рождении детей, паспорт или другой документ, подтверждающий статус переселенца из Донецкой или Луганской народных республик. Конкретный перечень документов зависит от программы ипотечного кредитования. В случае положительного решения банк утверждает лимит кредитования, который в первую очередь зависит от дохода заемщика. Учитывается не только размер заработной платы, но и другие доходы, к примеру, пенсии, доходы от сдачи недвижимости в аренду и другие. Не учитываются алименты, детские пособия и социальные выплаты. Если уровень дохода окажется недостаточным для одобрения кредита, банк может предложить вам привлечь созаемщика, с которым вы будете нести совместную ответственность по уплате кредитных платежей. Сейчас хочу немного рассказать о 2 программах ипотечного кредитования. Первое – это дальневосточная ипотека. Процентная ставка составляет всего 2%. Программа доступна семьям в возрасте до 36 лет, работникам здравоохранения и образования, сотрудникам оборонно-промышленного комплекса, участникам специальной военной операции, членам семей военнослужащих, погибших или пропавших без вести, либо признанных инвалидами первой группы в результате выполнения задачи СВО.
Второе – это семейная ипотека. Процентная ставка здесь 6%. Эта программа доступна семьям, в которых имеются дети в возрасте до 6 лет включительно, либо от 7 до 18 лет, желающие приобрести недвижимость в новостройке или вторичном жилье, а также в малых городах численностью до 50 тысяч человек. И в завершение хочу отметить, что решение банка всегда индивидуально по отношению к каждому заемщику. Перед принятием такого ответственного решения, как оформление ипотеки, свяжитесь со специалистами в этой области, с риэлторами, которые помогут подобрать для вас подходящую и наиболее выгодную ипотечную программу, а также оценить свои возможности и все сопутствующие риски. На этом все. До новых встреч. И если не знаете, как поступить, поступайте всегда по закону. Ну вот хороший совет — поступать всегда по закону, но если для того, чтобы решиться на исполнение своей мечты, вам не хватает чуть-чуть вот какого-то толчка, и вы ищете, не знаю, знаков вселенной, то, возможно, вы его увидите прямо сейчас. Прямо сейчас мы расскажем, что же советуют нам звезды в сфере любви, экономики, принятия решений, энергии на целую неделю. Давайте посмотрим прогноз. Овны, пришло время пересмотреть маршрут как в работе, так и в быту. Меньше эмоций, больше стратегии. В отношениях лучше взять паузу и прочувствовать ваши ощущения. Это поможет вам четче осознать ваши дальнейшие действия и потребности. Тельцы, что-то наконец начинает прорастать. Может быть старый проект, новое хобби, забытая идея. Венера помогает увидеть ценность в том, что вы почти отвергли. Особенно важно пространство, физическое и душевное. Очистите его, переуберите, перепройдите. Это неделя перемен, которые начинаются с вас. Близнецы, неделя предлагает вам пересмотреть отношения с окружающими. Все, что вы говорите, как будто звучит не так. То ли вас не слышат, то ли вы не то имеете в виду. Не паникуйте, это не кризис, а апгрейд. Учитесь говорить проще, слышать глубже, писать точнее. Особое внимание к финансам и делам. Раки чувствуют перемены чуть раньше других, и теперь это ощущение особенно остро. Может захотеться спрятаться, вернуться в прошлое, но не стоит. Напротив, вам нужно встать за себя, выстроить новые личные границы, особенно в семье и на работе. Кто-то слишком близко, кто-то не с теми словами. Львы, вот и финал вашего сезона. Как занавес после оваций. Остается эхо, воспоминания, вывод. Эта неделя покажет, что вы построили за лето, а что оказалось только игрой света. Хорошее время для честности с собой. Деньги, отношения, тело. Все можно улучшить, если перестать себя уговаривать. Девы, солнце уже на подходе к вашему знаку, и вы это чувствуете, словно ясность входит в кровь. Мысли точные, желания отчетливые. Но не спешите действовать. Эта неделя не для рывков, а для подготовки. Зато после новолуния начнется ваш старт. Чистый, новый. Весы живут балансом, а эта неделя даст вам шанс найти его глубже. У вас много чувств, но мало определенности. Где-то перегибаете, где-то молчите слишком долго. Сейчас для вас важно честно увидеть перекосы и мягко их поправить. В отношениях время мира, в делах кристаллизации. Скорпионы, неделя будто кричит вам, где утечка энергии, куда уходит вся мотивация. Это может быть неприятно, но очень полезно. Не прячьтесь, а лучше отревизируйте ваши ресурсы. Возможно, что-то или кого-то давно пора отсечь, как лишнее. Стрельцы, вы обожаете свободу, но эта неделя требует структуры. Если вы не выстроите ее сами, жизнь выстроит за вас. Станет тесно, скучно, раздражающе. Так что начните первыми. Новый режим, план, контракт, договоренность. Тогда простор, вдохновение, рост. Козероги, вы смотрели на проблему лишь с одной стороны, но ракурс сдвинулся, и теперь все иначе. Там, где было сложно, рост, где легко, еще приятнее. В карьере, в семье, в себе особенно. Вы умеете держать, терпеть, тащить, но иногда лучше отпустить. И это не про слабость, а скорее про зрелость. Водолеи, информация, мысль или новость, что-то придет неожиданно, но попадет точно в цель. Вы вдруг поймете всю суть происходящего или свою. Это прозрение важно, даже если болезненно. Не делайте вид, что не заметили. Что увидите, то измените. Рыбы, вы будто медленно разворачиваетесь на месте. Плавно, но неотвратимо. Что-то внутри уже сказала «хватит». Это не бунт, это прозрение. Особенно в отношениях. В работе возможен выбор: старое и надежное или новое и зыбкое. Внутри вы уже сами знаете ответ. Не сопротивляйтесь волне. Используйте ее.
Мы уверены, что бы ни предсказывали звезды, многое в нашей судьбе и работе именно в наших руках и зависит от нашего профессионализма. Вот так. Вот, например, казалось бы, обычный погрузчик, но от мастерства человека за его рулем зависит безопасность на складе, сохранность драгоценного груза и эффективность всей логистической цепочки. Именно поэтому конкурсы профессионального мастерства водителей-погрузчиков – это не просто соревнование, а важная проверка навыков и обмен опытом. Ювелирно-точное движение ковшом многотонного люгонга, и маленький шарик попадает в лунку. В такой бильярд обыватель не сыграет. Что говорить, не каждый участник чемпионата лучший по профессии «Алроса» сумел пройти это испытание. А Гундын Будаев из Мирнинско-Нербинского комбината смог. Под управлением опытного водителя массивная машина становится послушной и маневренной даже в непогоду. Поздравляем абсолютно победителя со званием двукратного чемпиона лучшей по профессии. Награда второй раз оказалась в руках водителя со стажем. Навыки общения с погрузчиком он оттачивает в течение десятилетия. Начинал с погрузки сена в деревне, а закончил триумфом на крупнейшем чемпионате профмастерства «Алроса». Победить помогли опыт, решительность, вера в себя, а также поддержка большой семьи, супруги и 4 детей. Старший сын, к слову, тоже работает в «Алроса». Дети болели. Дети даже, когда я вышел в Айхале, был видео, снимали его, по WhatsApp отправляли. Радовались очень. Когда приехал, конечно, дочка самая первая прибежала ко мне. Но они меня встречали, мы же на вахтовке приехали. Но не только родные переживали за чемпиона. Через трансляции за ним наблюдали коллеги. Оказалось, за тех, кто уже побеждал в чемпионате, волнение особенное. Если бы он проиграл, конечно, то могли бы сказать, там в прошлый раз повезло. А сейчас он доказал, что он первый раз выиграл заслуженно. И сейчас он этим подтвердил, что он действительно чемпион, что он лучший на погрузчика. Нынешний чемпионат, по мнению Гундына Будаева, был сложнее прошлого, однако это не помешало добиться успеха. Более того, не сбило настрой победителя. Если снова пригласят участвовать, с честью представит коллектив Мирнинско-Нербинского комбината на чемпионате. Анна Ильчук, Андрей Соломенник, Александр Еремин, медиакомпания «Алмазный край». Вы все еще не знаете, с чего начать утро? Начинайте его вместе с нами в хорошем настроении. Напоминаем, что у нас есть телеграм-канал, в котором вы всегда можете узнать последние новости, также поделиться новостями с родными, близкими, сделать свое утро еще лучше. И это каждый день без выходных. Мы всегда с вами, всегда рады передать вам свою энергию. Ну а прямо сейчас спешим поделиться и последними новостями на этот час. Мы продолжаем рассказывать о самых заметных событиях в республике, стране и мире. Эксперты оценили перспективы сотрудничества России и США. Список, по их словам, достаточно широк. От добычи нефти в Карском и Охотском морях до импорта технологий для сжижения газа и поставок российской нефти для американских нефтеперерабатывающих заводов. По словам управляющего партнера, например, Касаткин Консалтинг Дмитрия Касаткина, Россия может предложить США еще и ледокольный флот и опыт работы в суровых условиях. Также страны могут сотрудничать в атомной энергетике, включая мобильные энергоблоки и малые реакторы. Также итоги саммита на Аляске могут привести к незначительному и постепенному ослаблению рубля, рассказали опрошенные РИА Новости эксперты. Не следует ожидать существенного влияния на курс рубля, хотя небольшая просадка в понедельник и возможно, рассказал главный экономист Института экономики роста имени Столыпина Борис Копейкин. В среднесрочной же перспективе возможно ослабление рубля до 81-82 за доллар. Об этом рассказал старший аналитик проекта «Биткоган» Евгений Рябков. По данным Росстата, за первое полугодие 2025 года Якутия заняла второе место на Дальнем Востоке по объему индивидуального жилищного строительства и входит в тройку лидеров по вводу жилья. В этом году в регионе планируют ввести не менее 690 тысяч квадратных метров. В прошлом году, цитата, мы установили абсолютный рекорд, ввели 752 тысячи квадратных метров жилья. Это больше, чем за весь советский и постсоветский период. В этом году ожидаем не менее 690 тысяч. Этот результат – это масштабная работа президента, правительства и государственная поддержка строительной отрасли, сказал в интервью глава Якутии Айсан Николаев. В
В республике тем временем проводится подготовка к сезону гриппа и ОРВИ. На сегодняшний день лечебно-профилактические организации ведут работы по пополнению резерва необходимых препаратов и средств индивидуальной защиты. Кроме этого, отмечается, что сформировано 456 прививочных бригад. Ежегодно осенью проводятся профилактические мероприятия, которые включают в себя вакцинацию населения. В этом году первая поставка прививок поступила 15 августа. В прошлом году было зарегистрировано порядка 280 тысяч случаев заболевания острыми инфекциями верхних дыхательных путей. Необходимо знать, что вакцинация против гриппа защищает не от ОРВИ и простудных заболеваний, а от конкретного заболевания гриппа. Грипп – это тяжелое инфекционное заболевание, которое вызывает множество осложнений, как пневмонии, менингиты, отиты, энцефалиты. Прививка против гриппа – это основное средство массовой профилактики гриппа. Вакцинацию против гриппа проводить необходимо заблаговременно, до начала эпидемии. Оптимальным временем является с сентября по ноябрь месяц. Ассортимент овощей расширяется на прилавках рынков. Местные огурцы, арбузы, дыня, картошка – все это привозят с пригородных хозяйств, дачных участков и ближайших районов. Цены на огурцы начинаются от 150 рублей, помидоры от 250, ну а килограмм капусты можно купить в среднем за 100-200 рублей. Килограмм картошки можно приобрести также за 200 рублей. Помимо этого в продаже имеется голубика, привезенная из Алдана, стоимость за литр 700-800 рублей. Я закупаю на осень все, и перцы, и цветную капусту, и брокколи капусту. Все это замораживаю. Мелкие помидоры тоже замораживаю. Укроп еще покупаю, тоже замораживаю. Чтобы на зиму все было. Чем дачу иметь, лучше вот все осенью закупить и заморозить. На этом все. Хорошего дня и оставайтесь на нашем телеканале. Вот берете какую-нибудь вещь, например, обычную ручку, и не задумывайтесь о том, что это целая история. В одном предмете история его развития, как его придумывали. Но самое главное – это история того, кто ей владел. Ну, у нас это обычная шариковая ручка, это моих коллег, можно узнать и уточнить, кто из них как ее приобрел. А вот в некоторых вещах хранится история, которая дает отсылки к эпохе. Вот об одной из таких вещей мы сейчас и расскажем. Сегодня в рубрике «История вещей» хочу рассказать вам о вещах семьи Яныгиных, которые вот передали нам в музей архивы своих родителей. Это вот Ивана Георгиевича Яныгина и Шеметовой Екатерины Иннокентьевны. Они в годы войны были работниками прокуратуры якутской. А Иван Георгиевич даже был призван в ряды Красной Армии. В 1942 году, правда, в 1943 был демобилизован по тяжелому ранению и вернулся обратно. Но при этом он работал в тылу. Пока что не все документы мы подняли по семье Яныгиных. А если говорить о документах Шеметовой Екатерины Иннокентьевны, то это вот у нее есть свидетельство, справки о том, что она проходила военные всеобучи. Вот, и также сдала нормативы на получение значка «Ворошиловский стрелок». Шла подготовка, именно военная, если в случае чего, если призывают вот снова в армию, например, человека, а он прошел эти курсы, у них выживаемость была намного выше, то есть так как они уже обученные люди были. Ну а также самое ценное, то, что вот семья Яныгиных буквально незадолго до открытия нашей выставки они предоставили нам в электронном формате фотографию парада 9 мая в городе Якутске 1945 года. На ней запечатлены работники прокуратуры. Вообще о торжественных мероприятиях в городе Якутске мая 1945-го можно вычитать из газет «Социалистическая Якутия» вот, за определенные даты. И вот если читать вот эти газеты, то там можно найти информацию, что это было всенародное ликование. То есть люди выходили на улицы, поздравляли друг друга. При предприятиях были организованы торжественные митинги по случаю победы. Это вот у здания Якутской центральной электростанции, у здания Холбас и других предприятий.
Ну, чтобы стать частью истории, нужно получить хорошую профессию. Вот сейчас развитие арктической зоны республики – один из приоритетных национальных стратегий России. Особенно остро стоит вопрос подготовки квалифицированных кадров, способных работать в экстремальных климатических условиях и обеспечивать устойчивое развитие арктического региона. Об этом и о том, как Центр подготовки рабочих кадров «Арктика» отвечает на вызовы времени, расскажет директор Мира Лебедева. Мира, доброе утро. Доброе утро. Ну, прием документов в Центре еще продолжается, да? Да. Сколько сейчас бюджетных мест выделено в этом году? Но в этом учебном году у нас контрольные цифры приема составили 84 места. Это 7 групп по 12 человек. На базе 9 класса, на базе основного общего образования. Так, в головном учреждении в поселке Тикси мы набираем 2 группы. Это группа оператор информационных систем и ресурсов, это электромонтеры. В Жиганском структурном подразделении это мастер ЖКХ и мастер по изготовлению швейных изделий. И в Верхоянском структурном подразделении мы набираем электромонтеров и мастеров по ремонту и обслуживанию легковых автомобилей. И кроме того, мы набираем впервые в Момском районе группу по сетевой форме реализации образовательных программ оператор информационных систем и ресурсов. Ну, очень интересный разброс, то есть от рабочих специальностей до высококвалифицированных кадров в сфере информатизации, да? Вот. Но получается, у вас структурное подразделение из Батагая, в Жиганске, а также точки присутствия в арктических районах. Вот как подать документы и предусмотрена ли как-то организация проживания абитуриентов? Да, все верно. Мы являемся в своем роде таким уникальным учреждением, которое расположено вот так вот разрозненно. Да, мы вынуждены функционировать в таких сложных условиях. Это и транспортная доступность, и отсутствие интернета. Так же, как и в любое учреждение, можно подать заявление через портал госуслуги. Также можно подойти к нам по местам, работают приемные комиссии, получить консультацию. Но и также можно подойти и подать заявление не только в наше учреждение, но наши специалисты помогут, подскажут, как подать документы в любое другое учреждение нашей республики. А вот с проживанием как? Да, проживание. В основном у нас обучаются ребята местные, но иногда случаются такие случаи, когда все-таки к нам приезжают из близлежащих районов, или даже из отдаленных. В Жиганском и Верхоянском структурных подразделениях у нас имеется общежитие. Так что если ребята приедут из других, нам есть где их разместить. Ну, вы реализуете также сетевое взаимодействие, да? То есть мы понимаем, что удаленно можно у вас обучаться. И планируется ли дальнейшее развитие такого взаимодействия? То есть вы уже разбросаны по северным крайним улусам, да, районам, да, и не только, да? Вот будет ли эта география расширяться? Нет, все-таки сетевая форма реализации образовательных программ подразумевает, когда несколько организаций объединяют свои ресурсы для реализации образовательной программы. Ну, вот у нас, например, в прошлом году мы набрали 2 группы, это в Оленёкском, в Анабарском районе, операторов информационных систем и ресурсов. Они обучаются с привлечением ресурсов района, это школа, IT-центр и мы. Также в этом году, вот я ранее сказала, в МОМе мы открываем, но вообще это не первый случай, у нас уже давным-давно уже реализуются разные программы, лидерами являются медицинские колледжи, Якутский медицинский колледж, Нерюнгринский медицинский колледж, подключились педагогические колледжи. Вот в этом году мы совместно с Намским педагогическим колледжем открываем в поселке Батагай Верхоянского района также сетевую программу дошкольное воспитание, когда будут набраны из числа местных жителей и будут проходить обучение и на нашей базе, и на базе детского сада. То есть география, получается, расширяется за счет ресурсов, в том числе, можно сказать, коллег, да, которые совместно с вами уже производят обучение. Да, это дает возможность тем жителям районов, где нет своего учреждения на территории поселка, района, и вот они имеют возможность получить образование, не выезжая за пределы своего родного села. И, да, планы у нас есть, все это реализуется в рамках стратегических указов главы
Поэтому, да, дальнейшие планы у нас также имеются. Ну, у вас достаточно неплохая материально-техническая база. В 2023 году 6 мастерских, да, открылось, очень интересных по профильным специальностям. Запланировано ли создание мастерских по направлениям поварское дело, да, сети фермерства, сварочные производства, что-то такое будет, тоже чтобы ребята могли освоить прикладные специальности? Да, действительно, в 2023 году мы получили финансирование по линии Министерства Дальнего Востока и Арктики на оснащение 6 мастерских. Это по 2 мастерские в каждом из наших структурных подразделений. В этом году мы еще получили финансирование на еще 3 мастерские. Это дает нам возможности для того, чтобы наши студенты получали практические навыки на современном оборудовании. Но помимо всего прочего, эти же наши студенты могут на базе данных мастерских реализовывать услуги для населения. Ну, например, если это мастерская по фотографии, они могут функционировать как фотоателье, фото на документы и так далее. Ну, кроме того, это позволяет нам охватывать население в целом, начиная от школьников, например, в рамках таких проектов, как «Билет в будущее», когда они проходят профпробы, и взрослое население, ну, например, в рамках проекта «Содействие занятости», когда взрослое население имеет возможность получить дополнительные навыки, компетенции или там переобучиться и остаться востребованными на рынке труда. Ну, то есть получается такой комплексный, да, подход. Да. Очень здорово. Вот есть еще проект «Моя первая профессия». Вот как раз вы упомянули школьников, да. По каким направлениям сейчас будут обучаться школьники в этом году и какое преимущество это даст будущее при выборе профессии и поступлении? Да, ну вот в прошлом учебном году данный проект был реализован в нашей республике впервые. Это также было в рамках стратегического указа главы. Региональным оператором был Центр опережающей профессиональной подготовки. Мы обучили 50 школьников по 3 профессиям. Это фотограф, графический дизайнер и оператор беспилотных авиационных систем. В общем, все самое интересное. Да, все самое интересное. Да. Ну, спасибо большое, очень так интересно у вас, несмотря на то, что отдаленность, казалось бы, так современно и прикладно, то есть и можно обучиться. Вот что бы вы сказали абитуриентам? Мы готовы и открыты к тому, чтобы вы пришли на нашу базу, получили образование и, пожалуйста, поступайте к нам. Ну, спасибо большое. Желаем вам самых интересных, активных студентов, замечательных школьников, которые, правда, изменят жизнь своего района. Спасибо. Дорогие друзья, на этом мы с вами прощаемся. Желаем всем отличного начала рабочей недели. Оставайтесь с нами. Мы всегда рады поделиться хорошими новостями, отличным настроением и интересными гостями.